Начинаем. Так, мы настроим. Мастер, ты будешь учиться? Значит, парни, что мы с вами имеем? Указки не хватает. Указка у нас будет такая. Будем обучаться с вами ремонту автостекол. Имеем до хрена искусственных школ. Школы у нас бывают нескольких видов. Видим, да, данная школа у нас лучевидные. Такие школы у нас называются школы бычий глаз. Потому что они остановлены сами в себе. Здесь у нас пошли лучи. Чем опасен скол, лучевидный скол? Опасен тем, что при минусовой температуре, как правило, минус 20, они начинают у нас расти, скапливается вода внутри этих трещин и, соответственно, разрывает, да, лед замерзает. Когда вы целый день катаетесь, все нормально, стекло теплое. Как только оставили машину, вода внутри этого скола замерзла, по физике мы знаем, расширяется, начинает рвать стекло. Как правило, летом это происходит совсем по-другому. Температура начинает повышаться до плюс 30 градусов на улице. Стекло накаляется, там, я думаю, что градусов до 200. Его деформируют, и сколы начинают, трещины начинают расти тоже в разные стороны. Чем он опасен? Опасен тем, что лучи уходят там влево, вправо, вниз, там, наверх. В беспредельном порядке. Да. Скол под названием бычий глаз, в принципе, он остановлен сам в себе. То есть не надо его там засверливать. Мы единственно можем засверлить центр удара. Да? То есть для того, чтобы установить мост инжекторный и залить туда под давлением полимер. Вероятность того, что он поползет, также там 90%. Многие заблуждаются, автовладельцы, в том, что там я с этим сколом езжу уже там 2-3 года, с ним ничего не случается. Но, как правило, туда также попадает вода, а мы знаем, что у нас с вами триплекс. Да? Что это означает? Это стекло, пленка, внутри стекло, пленка, стекло. Да, и также идет стекло. Так вот, скол у нас это отслоение первой части стекла от пленки, от второй части стекла. То есть, да, при ударе камня у нас с вами происходит деформация первой части стекла. Внутреннее стекло остается целым. Так вот, что нам с вами надо сделать для того, чтобы там не пошла характерная трещина? Нам надо с вами залить специальным полимером. Да. Полимер имеет степень преломления такую же, как и у стекла. То есть мы его заливаем, и его практически не видно. Очень важный момент, когда случается подобная история, надо обязательно скол заклеить скотчем, чтобы туда не попала влага в зимний период и грязь. Да, реагенты попадают внутрь, соответственно, там практически выбрать эту грязь и, ну, влагу, ладно, еще мы можем продуть, да, а вот грязь очень проблематично оттуда выбрать. Если человек ездит долгое время, с таким год-два, допустим, да даже полгода, там по-любому есть грязь, реагент, там все есть. Это не выберешь уже. Да. Заливать есть смысл? Есть, конечно, смысл. Смысл есть залить только по одной простой причине, чтобы он у нас не распространился дальше. Бывает еще следующая ситуация. Человек ездит с этим сколом полгода, год. Перепад температуры плюс-минус. Визуально мы видим только там, да, в диаметре, ну, 2-3 сантиметра. Но, как правило, влага, там, агрессивная среда, реагенты внутри начинает расслаивать, стекло первой части стекла от второй части стекла. И получается, при залитии, когда мы с вами заливаем, происходит эффект ромашки. То есть полимер расползается и дальше. Из-за того, что туда попала влага, из-за того, что воздух, да, начинает расслаиваться стекло. И получается, да, соответственно, эффект ромашки. Чем дольше человек катается с этим сколом, ну, соответственно, тем больше оно отклеивается там от первой части стекла. Что еще можно сказать об этих сколах? Ну, как правило,
предпосылки, да, этим сколом там, в дальнейшем это трещина. Чтобы этого не случилось, надо обязательно, как только получили каменно-лобовое стекло, произошел скол, надо обязательно заклеить скотчем и приехать к мастеру для того, чтобы залить. Мастер находится, у тебя за спиной. Это все пойдет в YouTube, Давайте поэтому нужно конкретный адрес называть. Да, ознакомимся с оборудованием, которым мы будем работать и которым мы будем заливать. Что нам надо для того, чтобы устранить этот скол? Залить его полимером. Полимеры мы используем фирмы Поли. 102 полимер. Начнем с 101. 101 полимер у нас более жидкий. Используем мы его как раз таки для залития сколов. Свежий, да? Не обязательно свежий. 102 полимер более вязкий. Его также можно использовать для залития сколов. Это американские полимеры. Это у нас 109 полимер, он самый густой. То есть его мы используем для выбоин. Как правило, 109 полимер используется в конце, когда мы уже все залили, заполимеризовали. И это конечная фаза, то есть после полимеризации мы снимаем остатки полимера 102, наносим 109 полимер для того, чтобы запечатать. Да. Еще раз полимеризуем и лезвие все это дело убираем. Как правило, для чего это сделано? Потому что 102 полимер, 101, 102 полимер, он более вязкий, соответственно плотность его меньше, чем 109 полимера. И может случиться так, что заполимеризовав, да, место удара, машина уехала, опять же перепады температуры, плюс-минус, реагенты, вода, щетки работают, песок, могут выбить место удара, да, то есть оно мягкое. Поэтому мы используем 109 полимер. Да, Отвердитель. Он более твердый, он менее подвержен всем этим агрессивным средам на дороге. Сверление у нас происходит с помощью боров. Боры мы используем там английские, они идут, как правило, для металла, ну, подходят и для стекла. Инжекторный мост с инжектора. Устанавливаем его на место удара с помощью поршня, с помощью инжектора. Заливаем полимер и с помощью поршня даем давление. Для того, чтобы полимер под давлением проник как раз таки у нас в скол. Я это все покажу, насколько его там надо крутить и как там. Как видим, что полимер заполняет, соответственно мы останавливаемся. Бор-машинка фирмы Дринглер мы используем для сверления, для остановки трещин, для сверления сколов. Пленка, которая является посредником между ультрафиолетом и между полимером. Если мы установим ультрафиолет без пленки, ну, как правило, у нас ничего не произойдет. То есть пленка у нас преломляет лучи, и происходит там химическая реакция, которая дает полимеру затвердеть до консистенции пленку любой стороны стекла. можно, да? Пленку, да, это не важно. Стекло устанавливаем с внутренней стороны, для того, чтобы, когда мы работаем, да, нам было видно, как заполняется полимер внутри. Устанавливаем мост. Так, давайте мы еще стенку чуть-чуть вот таким образом. Устанавливаем мост на место удара. Именно по центру, На чтобы... многих роликах, да, и многие мастера засверливают место удара. Для того, чтобы полимер лучше проникал туда. Но как практика показывает, как правило, после того, как все заливается, происходит полимеризация, мы убираем остатки полимера, у нас остается место сверления. Ну, мы ушли от этого, да, мы не засверливаем скол, поскольку и так там произошла выбоина, стекла нет, и полимер настолько жидкий, да, что он
заливается туда пусть дольше, он заливается туда пусть дольше, но после полимеризации, да, в конце, как правило, ничего не остается. Устанавливаем мост По центру. по центру, обязательно по центру, то есть видим, да, смотрим в зеркало, ищем центр, устанавливаем мост. Для чего нам на этой планке мы видим инжектор и, так скажем, регулировка, да, Упор. центруем. Поймать, да? Доводим до стекла, доводим инжектор до стекла и прокручиваем не сильно, там на полоборота, даже может быть на 1/4 10 оборота. градусов, короче. Да, 10, там, 15 градусов мы прокручиваем. Не сильно, то есть если мы начнем давить, мы передавим, и получится так, что скол расползется у нас дальше, пойдут трещины, пойдут лучи. Слишком большое напряжение. Поэтому смысла нет. Я предлагаю именно на 10, на 15 градусов. Все зависит от резинового сальничка. Если он мягкий, то, конечно же, там можно прокручивать там чуть больше, полоборота. Бывает так, что все зависит от моста, все зависит от сальника. Бывает, что можно там прокрутить и целый оборот. То есть, если вдруг вы заметили при залитии полимера, да, и при даче давления, что у вас выходит полимер, ну, соответственно, можно чуть-чуть там подкрутить, да. Поджать. Полимер использовать мы с вами будем российский полимер. Для лучиков он сейчас у нас называется. То есть для лучевидного скола. Но, как правило, его можно использовать не только для лучевидного скола, его можно также еще использовать и для трещин. С трещиной дела обстоят несколько по-другому. Мы вернемся там к этому вопросу-ответу чуть позже. А пока будем заливать скол. Бычий глаз. Скол под названием бычий глаз. Градус у нас стекла, как на Гелендвагене. Да, я думаю, где-то 30 градусов. Большинство седанов, автомобилей, там, неважно, даже коммерческий транспорт, стекло наклонено, ну, чуть больше, да, поэтому удобнее работать, когда стекло Более горизонтально. да, более в горизонтальном положении, где аэродинамика чуть лучше. Здесь будет несколько неудобно. Смотрим, заливаем полимер. Нет, я предложу другой способ. Шприц. Мы возьмем шприц. Две точки. Шприц можно медицинский обычный одноразовый использовать? Шприц нельзя использовать. Ну, все зависит от вашего мастерства, насколько, да, вы набьете руку. Почему шприц идет с толстой иглой? Да, то есть диаметр иглы мы видим довольно-таки больше, нежели в обычном шприце медицинском. Для чего это и почему это? Гигроскопичность полимера. Это как? Способность, Ты сам-то понял, текучесть. Гигроскопичность — это есть текучесть. Гидроскопичность, Гигроскопичность. гигроскопичность и текучесть. Понял, да? Почему я не использую, хотя я использую в некоторых случаях, да, медицинский, для вязкого полимера можно использовать медицинский, но для твердого полимера лучше использовать шприц и иглу с большим диаметром отверстия, потому что когда мы набираем полимер, все хорошо, все замечательно. Как только мы начинаем заливать его туда, Он не тормозит. Происходит эффект, то есть он наполняется воздухом и происходит эффект пузырьков. Оно становится такой молочной массой, да, и много пузырьков. Так вот, эти пузырьки, эта масса, да, она попадает в скол вместе с воздухом. То есть у нас не полимер заливается, а заливается полимер вместе с воздушными вот этими мелкими пузырьками. И получается молочный эффект скола. Вот для того, чтобы это не было, как раз таки был придуман вот этот вот шприц с большим диаметром. Это понятно? Да.
А если все-таки так произошло, то что воздух попал? Значит, если все-таки воздух попал, мы снимаем напряжение и с помощью зажигалки с обратной стороны выгоняем Да, я этот видел. воздух. Да, видели, как это все дело происходит? А нет, я видел, как происходит, я не знал, для чего это. Частенько довольно происходит, кстати. Какое количество? Совсем мало. Зависит от скола. Ну, совсем мало. Там, Полкубика. да, Меньше. Что, каких полкубика? Там 2 точки хватит с я головой. думаю, много. Там, наверное, весь этот ведет. То есть набираем совсем мало. Там, миллиграмм. Пару миллиграмм. Не по центру. Доводим. Не по Доводим. Ну, не по центру совсем можем идти. Доводим. Я предлагаю там большое количество, бывает, заливаем, посмотреть, вот сколько мы залили, видим, что полимер у нас залился. То есть есть остаток. Берем поршень, Чистый. обязательно держим инжектор пальцами. Для чего? Потому что если мы начнем вкручивать поршень, бывает так, что инжектор прокручивается вместе с поршнем, да, и получится так, что мы затягиваем, да, чтобы как раз таки, чтобы не произошло, либо центр собьется, либо просто от напряжения пойдут трещины в разные стороны. Мы фиксируем обеими руками и начинаем Наблюдать за реакцией. Да. Смотрим за реакцией, как у нас полимер туда проникает. Видим, да, что полимер начинает заполнять, потому что исчезает вот с этой стороны, видим, как исчезает у нас воздушная подушка. То есть полимер заполняет ее. А полимер, мы помним, да, что очень там хорошего качества и работы, так скажем, и работы нехорошего качества, и объяснений там, как правило, никаких нет. То есть, если мы посмотрим с вами со стороны простого обывателя, того же автовладельца, да, что мы видим? Что практически скол исчез. Если скол чистый, свежий, да, то есть, если водитель у нас соблюл там все эти технические наши характеристики, которые мы ему говорим, там, заклеить обязательно скотчем. Если это лето, то под скотч положить тряпочку, либо кусочек листа, чтобы клей от скотча не проник туда. Потому что бывает так, что человек там наклеил скотч, взял строительный скотч у нас хорошим таким клеем, прям раз туда наклеил, на улицу выехал, там постоял под солнышком, тот клей растворился, попал туда, соответственно, когда мы начинаем работу, он уже смешивается с полимером, и получается серый такой эффект, который, да, он там говорит, а я вот видел ролики на YouTube, там вообще все исчезает. Конечно же, все исчезает, мы наглядно видим. И если скол свежий, который мы с вами сделали, ничего не остается. Подождали еще какое-то время. Снимаем давление. Сняли давление. Видим, что уже воздуха, да, меньше воздуха. В этом деле главное не спешить. И вот воздух потихоньку подходит у нас к центру инжектора, да, для того, чтобы выйти через это отверстие. Даем еще раз давление. Видим, как уходим, да? Его нет. Все, нету, вообще нету. Вообще нет. Есть один маленький секрет, да, можно также зафиксировать его на телефон. Мало кто об этом говорит, и практически об этом я там не видел, там, ни на YouTube роликов, мне об этом никто также не рассказывал. Для того, чтобы при снятии, да, вот вроде все, там, мастер, который начинает только заниматься этим делом, ты можешь снять зеркало и показать, как это происходит. Как правило, молодые мастера обрадовались тому, да, видите, у нас полимер выходит,
Для того, чтобы его не расходовать, да, потому что полимер штука дорогая. Ну, вот таким вот образом собираем. Да, то есть, видишь, они специально его сделали таким удобным, чтобы можно было работать. Экономим полимер. Вернемся к нашим данным. Как правило, мастер, который начинает только заниматься этим делом, обрадовался, что стол залился, все, по-быстрому снял давление. Снимает давление, снимает мост. Скол появляется. Как только он, да, это сделал, у нас опять же проявляется скол. То есть не полностью воздух еще вышел оттуда. Есть один маленький секрет. Вы даете давление, дали давление. Посмотрели, что у нас везде полимер залился, у нас не осталось воздушной подушки нигде. Можно подсветить обычным фонариком, да, посмотреть, чтобы не было. Берем ультрафиолетовую лампу. Всем до свидания. До свидания. Берем ультрафиолетовую лампу, подключаем ее. Снимаем защитный чехол. И со всех сторон прополимеризуем ее. Хотя ну, есть там предположение, да, что ультрафиолет не пробивает через стекло. Но практика показывает, что проходит через стекло и дает полимеру затвердеть, превратиться в ту нужную консистенцию. Простое тому подтверждение, руки загорают через лобовое стекло. Элементарно, без... Ну, загорают, но не так без- эффективно, как без стекла. Ну, тем Буквально проходит. по 30 секунд с каждой стороны. По 30 секунд с каждой стороны. Убираем лампу. Ужасно некачественный полимер. Что? Видите, он стал серым. Это говорит о том, что полимер некачественный. И он стал, вот он тоже затвердел практически. Ну, может Даже быть, еще без грязь пленки. в сколе была. Нет, ну, скол у нас свежий, как может быть? Стекло Грязь? чистое, скол свежий. Какая грязь. Убираем остатки полимера. Слышим как, да? То есть весь полимер мы забрали. Берем пленку. Я буду делать подручными средствами, то есть зубами. Предлагаю использовать для этого действия ножницы. Снимаем инжекторный мост. Многие мастера после того, как сняли инжекторный мост, убирают остатки полимера. Конечно, не знаю для чего это. Убирают остатки полимера. Поскольку наклон стекла у нас такой, что текучесть его будет очень быстрой, накладываем пленку. И еще раз полимеризуем. Ну, уже, наверное, более долгое время, да? Чтобы уже конкретно... Полимеризуем мы, как правило, минут 5-10. Все зависит от лампы. Насколько мощная лампа. Если лампа мощная,
то можем полимеризовать там минут 5, этого достаточно. Это лампа на 8 ватт. На 8 ватт, есть 12 ватт. На 8 Есть, ватт по-моему, держим минут, короче, 10. Да, держим минут, как правило, минут 10. Вообще можно ставить на паузу, идти курить. Полимеризация у нас с вами прошла успешно. Что мы делаем дальше? Мы берем лезвие, поддеваем пластину, пленку, снимаем ее. Рекомендую ее не выбрасывать, ее можно использовать несколько раз. Да, для того, чтобы экономить средства, деньги, не искать ее. И вот такими поступательными движениями обязательно там перпендикулярно, под прямым углом, да, перпендикулярно. Ни в коем случае не так, не так, да, потому что мы можем из выбоины, которая у нас образовалась, Заглубить. да, убрать лишний там полимер. Поэтому под прямым углом со всех сторон убираем остатки. Слушайте, полимер на самом деле классный. Ну, то есть, видать, мы не дополимеризовали, поэтому был серый эффект. А так вот, если посмотреть, то все хорошо, все отлично. Что мы делаем после этого? Мы убрали остатки полимера. Есть у нас... Сейчас я принесу, секунду, 107 полимер. Мы упустим тот момент, да, когда надо взять густой полимер для выбора, запечатывающий, так называемый, еще раз капнуть, установить пленку и еще раз заполимеризовать. Мы его упустим для того, чтобы начать уже учиться. Берем 107, это полировальная паста, для того, чтобы убрать остатки полимера, отполировать. На пробку. На винную пробку, кто-то на винную пробку. Пенопласт нельзя использовать при этом? Пищать будет. Нет, жесткие. Нельзя. Жесткие. Нет, я рекомендую не обязательно использовать винную пробку. Можно взять просто там любую там синюю салфетку, да, для протирки стекол. Вот таким вот образом. И также полировать. Да, полимер все-таки не очень хорошего качества. Он остался серым. То есть место удара. Но в целом, да, если мы увидим, то скол у нас залился на 100%. У нас ничего не осталось. Не осталось никаких серых пятнышек, кроме места удара. Не осталось воздуха, потому что бывают прецеденты, еще раз говорю, да, когда мастер только начинает работать, там все первые свои работы, он под давлением увидел, что полость полностью заполнилась полимером, начинает снимать инжекторный мост, воздух опять же туда проникает, и получаются маленькие, то есть мы визуально видим там маленькие пузырьки. Этот скол у нас залился идеально. Ну пусть даже у нас осталось маленькое там серое пятно места удара, там, можно сказать, что 90%. Если использовать хорошие полимеры, американские полимеры, английские полимеры, они как раз таки не оставляют вот этих вот серых пятнышек вместо удара. Все понятно? Пока да. Начинаем учиться. Урок Пожалуйста. закончен. Полимеризация у нас с вами прошла успешно. Что мы делаем дальше? Мы берем лезвие, поддеваем пластину, пленку, снимаем ее. Рекомендую ее не выбрасывать, ее можно использовать несколько раз. Да, для того, чтобы экономить средства, деньги, не искать ее. И вот такими поступательными движениями обязательно там перпендикулярно, под прямым углом, да, перпендикулярно. Ни в коем случае не так, не так, да, потому что мы можем
из выбоины, которая у нас образовалась, Заглубить. да, убрать лишний там полимер. Поэтому под прямым углом со всех сторон убираем остатки. Слушайте, полимер на самом деле классный. Ну, то есть, видать, мы не дополимеризовали, поэтому был серый эффект. А так вот, если посмотреть, то все хорошо, все отлично. Что мы делаем после этого? Мы убрали остатки полимера. Есть у нас... Сейчас я принесу, секунду, 107 полимер. Мы упустим тот момент, да, когда надо взять густой полимер для выбора, запечатывающий, так называемый, еще раз капнуть, установить пленку и еще раз заполимеризовать. Мы его упустим для того, чтобы начать уже учиться. Берем 107, это полировальная паста, для того, чтобы убрать остатки полимера, отполировать. На пробку. На винную пробку, кто-то на винную пробку. Пенопласт нельзя использовать при этом? Пищать будет. Нет, жесткие. Нельзя. Жесткие. Нет, я рекомендую не обязательно использовать винную пробку. Можно взять просто там любую там синюю салфетку, да, для протирки стекол. Вот таким вот образом. И также полировать. Да, полимер все-таки не очень хорошего качества, он остался серым, то есть место удара. Но в целом, да, если мы увидим, то скол у нас залился на 100%. У нас ничего не осталось, не осталось никаких серых пятнышек, кроме места удара. Не осталось воздуха, потому что бывают прецеденты, еще раз говорю, да, когда мастер только начинает работать, там все первые свои работы, он под давлением увидел, что полость полностью заполнилась полимером, начинает снимать инжекторный мост, воздух опять же туда проникает и получаются маленькие, то есть мы визуально видим там маленькие пузырьки. Этот скол у нас залился идеально. Ну пусть даже у нас осталось маленькое там серое пятно места удара, там, можно сказать, что 90%. Если использовать хорошие полимеры, американские полимеры, английские полимеры, они как раз таки не оставляют вот этих вот серых пятнышек вместо удара. Все понятно? Пока да. Начинаем учиться. Урок Пожалуйста. закончен. Очень там хорошего качества и работы, так скажем, и работы нехорошего качества, и объяснений там, как правило, никаких нет. То есть, если мы посмотрим с вами со стороны простого обывателя, того же автовладельца, да, что мы видим? Что практически скол исчез. Если скол чистый, свежий, да, то есть, если водитель у нас соблюл там все эти технические наши характеристики, которые мы говорим, там, заклеить обязательно скотчем. Если это лето, то под скотч положить тряпочку, либо кусочек листа, чтобы клей от скотча не проник туда. Потому что бывает так, что человек там наклеил скотч, взял строительный, а строительный скотч у нас хороший, таким клеем. Прям раз туда наклеил, на улицу выехал, там постоял под солнышком, тот клей растворился, попал туда, соответственно, когда мы начинаем работу, он уже смешивается с полимером, и получается серый такой эффект, который нам там говорит, а я вот видел ролики на ютубе, там вообще все исчезает. Конечно же все исчезает, мы наглядно видим. Если скол свежий, который мы с вами сделали, ничего не остается. Подождали еще какое-то время. Снимаем давление. Сняли давление. Видим, что уже воздуха, да, меньше воздуха.
В этом деле главное не спешить. И вот воздух потихоньку подходит у нас к центру инжектора, да, для того, чтобы выйти через это отверстие. Даем еще раз давление. Видим, как уходит, да? Его нет. Все, нету, вообще нету. Вообще нет. Есть один маленький секрет, да, можно также зафиксировать его на телефон. Мало кто об этом говорит, и практически об этом я там не видел, там, ни на ютубе роликов, мне об этом никто также не рассказывал. Для того, чтобы при снятии, да, вот вроде все, там, мастер, который начинает только заниматься этим делом, ты можешь снять зеркало и показать, как это происходит. Как правило, молодые мастера обрадовались тому, да, видите, у нас полимер выходит, для того, чтобы его не расходовать, да, потому что полимер штука дорогая. И вот таким вот образом собираем, да, то есть, видишь, они специально его сделали таким удобным, чтобы можно было работать. Экономим полимер. Вернемся к нашим дорогам. Как правило, мастер, который начинает только заниматься этим делом, обрадовался, что стол залился, все, по-быстрому снял давление. Снимает давление, снимает мост. Скол появляется. Как только он, да, это сделал, у нас опять же проявляется скол. То есть не полностью воздух еще вышел оттуда. Есть один маленький секрет. Вы даете давление, дали давление. Посмотрели, что у нас везде полимер залился, у нас не осталось воздушной подушки нигде. Можно подсветить обычным фонариком, да, посмотреть, чтобы не было. Берем ультрафиолетовую лампу. Всем до свидания. До свидания. Берем ультрафиолетовую лампу, подключаем ее. Снимаем защитный чехол. И со всех сторон прополимеризуем ее. Хотя есть там предположение, да, что ультрафиолет не пробивает через стекло. Но практика показывает, что проходит через стекло и дает полимеру затвердеть, превратиться в ту нужную консистенцию. Простое тому подтверждение, руки загорают через лобовое стекло. Элементарно, без... Ну, загорают, но не так эффективно, как без стекла. Ну, тем Буквально проходит. по 30 секунд с каждой стороны. По 30 секунд с каждой стороны. Убираем лампу. Ужасно некачественный полимер. Видите, он стал серым. Это говорит о том, что полимер некачественный. И он стал, вот он тоже затвердел практически. Ну, может быть, Даже еще без грязь пленки. в сколе была. Нет, стол у нас свежий, как может быть? Стекло Грязь? чистое, стол свежий. Такая грязь. Убираем остатки полимера. Слышим как, да? То есть весь полимер мы забрали. Берем пленку. Я буду делать подручными средствами, то есть зубами.
Предлагаю использовать для этого действия ножницы. Снимаем инжекторный мост. Многие мастера после того, как сняли инжекторный мост, убирают остатки полимера. Конечно, не знаю для чего это. Убирают остатки полимера. Поскольку наклон стекла у нас такой, что текучесть его будет очень быстрой, накладываем пленку и еще раз полимеризуем. Ну, уже, наверное, более долгое время, да? Чтобы уже конкретно... Полимеризуем мы, как правило, минут 5-10. Все зависит от лампы. Насколько мощная лампа. Если лампа мощная, то можем полимеризовать там минут 5, этого достаточно. Это лампа на 8 ватт. На 8 ватт. Есть 12 ватт. На 8 Есть, ватт по-моему, держим минут, короче, 10. Да, держим минут, как правило, минут 10. Все можно ставить на паузу, идти курить.